Приглашается Кристина Терновская. Среди Эльдюшор первое место завоевала Кристина Терновская. На втором месте София Петрачкова. На третьем Екатерина Моисеева. На четвертом Каролина Жданова. На пятом София Еременко. Приветствую очаровательную победительницу и наших любимых призеров. Браво! Победа в упражнении с мячом. На месте Кристина Терновская. На втором София Петрачкова. Третье место завоевала Серафима Ситникова. Поздравляем! Награждается гимнастка 8-го года рождения категория А за лучший результат. Ею становится Кристина Терновская. Наше поздравление очаровательной Кристине Терновской.